Вітаю всіх глядачів телеканалу. Віта у прямому ефірі. Ви дивитесь програму на часі. 16 грудня в усьому світі відзначають міжнародний день толерантності. Він був започаткований 17 років тому Генеральною Асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. Можливо, ця ініціатива виникла тому, що протягом останніх років загальносвітовою проблемою є збільшення кількості випадків прояву екстремізму, насильства, нетерпимості. Аби вирішити цю проблему, можливо, спочатку треба з'ясувати, що є. Породжує власне про це ми поговоримо із директором Вінницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлану, Світланою Іванівною Солімовою. Я нагадую, що це прямий ефір. Тож, якщо у вас є запитання до нашої гості, ставте та, за телефоном студії 4 5 сірки Телефонуйте і приєднуйтесь до розмови. Вітаю вас, Світлана Іванівна у нашій студії. Доброго вечора. найкращі побажання, Світлана Іванівна, З Латинської. Е Слово толерантність перекладається як терпимість. І мені здається, все ж таки, оце почуття терпимості треба виховувати з дитинства, і виховувати його повинні саме батьки та вчителі. Але все ж таки дуже часто бувають такі випадки, коли навіть вихована людина, їй важко стриматися. Це можуть бути якісь елементи, припустимо, несправедливості або ж насильства. От як в таких випадках От потрібно проявляти толерантність? Вы знаете, я очень люблю два как бы постановление Генеральной Ассамблеи ООН. Это день толерантности, когда все человечество отмечает, и день счастья, который мы в марте отмечаем. Я думаю, что эти две, два документа, они являются такими стабилизирующими моментами при раскачивании маятника по всему миру. Потому что, в принципе, принятие другого, не осуждение его, его убеждений, поведения, это дорого стоит. И умение это Сделать это показатель. Очень высокого типа человека. Это европейские ценности, к которым мы очень стремимся. Поэтому показатели, насколько человек толерантен, как он относится к своим близким, как он поступает с теми, с кем он общается, насколько он может быть толерантным, настолько человек успешен или не успешен в современной действительности. Дело в том, что мы живем с вами в уникальное время, мы, наверное, еще его не, даже не осознаем что именно не агрессия а создает лучшее для судьбы каждого человека а именно умение э, концентрировать внутренние способности человека, то есть умение оттачивать эту толерантность, принимать, самое главное, не осуждать, прощать, и вот такие вещи дают возможность устойчивости человеку и влияния, потому что как агрессия она влияет на нашу действительность, так и позитив влияет на эту действительность. И э, уже много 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 ученых доказали, что мы все соединены мы все такие личности, которые влияют друг на друга. А мысль имеет энергию, и вот куда мы вкладываем мысль, оно разрастается. Если мы говорим, нам страшно, это страх, и это обязательно будет много страха. Если человек говорит о здоровье, о благополучии, он постоянно Но, как то, бы то, сосредотачивается. Что? Да, так. да. И энергия мысли она создает матери... такую форму материальную, которая проявляется в действительности. И когда, например, к нам приходит ходят и говорят, ой, мой муж совершенно такой секой. а мы говорим, какая вы? Потому что, в принципе, твой внутренний мир, он влияет на мир твоей семьи. И обязательно мужчина – это твое, твое зеркальное отражение. Я думаю, сегодня мы поговорим о роли женщины при раскачивании маятников в негативных процессах, и о роли семьи, и о роли мужчины в обществе, о наших детях. Я думаю, что толерантность – это прежде всего создание мира, добра, в котором ты живешь, в котором ты развиваешься, в котором ты хочешь, чтобы так было. И чем больше людей будут себя воспитывать в таких вот внутренних концепциях, тем у нас интереснее и плодотворнее станет общество. Светлана Ивановна, а все же таки, может нетолерантность, то есть нетерпимость быть выправданной? Нет, ни в коем случае. Понимаете, ни в коем случае. Потому что, что бы ни происходило, человек имеет свое мнение на это. Да, он, толерантность – это не значит, при тебе должны кого-то бить, или ты видишь насилие, и ты не должен на это реагировать. Толерантность – это принятие другого человека, ставить себя на место того человека. Но Вести себя антитолерантно ⁇ это совершенно другие процессы, где должна быть нетерпимость к таким процессам, обязательно иметь возможность исправить эти процессы. Мы, как государственные служащие, например, Центр социальной службы ⁇ это такая структура, которая разбирается во многих таких процессах, которые являются деструктивными в нашем обществе. Но дело в том, что мы должны без осуждения подойти к этому. И помочь этим людям найти консенсус в своих отношениях. В той же семье, где муж избивает свою э, жену мы на глазах. Вымогло насильство да, да, да. Сейчас очень много насилия Але среди пожилых тільки, людей. это же не только физическое смущение. Да, существуют разные виды насилия. Это психологическое, это сексуальное, это экономическое. И разные виды насилия, они есть в нашем обществе, есть в нашем городе. Потому что мы не оторванная часть, от сообщества, от мирового. Потому что толерантность – это прежде всего показатели и ценности всего мира, что люди должны стремиться к таким ценностям, как толерантность, и формировать позитивные отношения друг с другом. Но это идеал, а мы все люди, и мы учимся, и каждый именно в своей семье, потому что, как говорится, с наших отношений, близких людей, и основа всего общества, в котором мы живем. А чем выкликана вот такая жестокость у родины, часто трапляется, и в Украине, семьях я хочу сказать это все идет вообще из детства Человек видит это ребенком, что такие отношения позволительны в семье. Он потом становится ли жертвой, когда вырастает, или он становится насильником. Это два варианта. Если он только не на, к ним, у него на пути не встретится какая-то книга, которая даст ему переворот сознания, или люди, к которым он потянется, и они расскажут, совершенно можно по-другому строить свои отношения. Я хочу сказать, это и экономика. Предпосылки, сейчас очень мало э, возможностей э, иметь у многих работу, это нехватка денег, тоже вызывает такую агрессию. Это различные вещи, которые могут э, просто человек идет, и вдруг ему испортили от наш, э, настроение, он начинает это провоцировать э, э, людей, других на привлечение к себе внимания. Чаще всего это люди неустойчивой психикой. Бывает, что они больны. Бывает, что они получили травму. Это бывают разные вещи. Но э, я хочу сказать, что агрессия, ее надо контролировать. Она в каждом человеке есть, потому что, э, что есть у нас э, определенные животные процессы, которые э, мы имеем как люди. Но эти все процессы, они могут э, изменяться, если э, человек все-таки растет и становится более сознательным, более культурным, и он э, хочет измениться. У нас, например, мы действительно занимаемся в городе таким явлением, как домашнее насилие. И оно действительно есть. И очень грустно, что люди не могут договориться с друг с другом. Чаще всего они имеют какие-то претензии друг к другу. Это смотрят все дети. И дети потом становятся манипуляторами, потому что они любят и маму, и папу. И им больно за то, что так родители ведут. И для того, чтобы в конце концов понять, что же происходит, наверное, надо разговаривать и с мамой, и с папой, соединять их вместе, мирить, показывать какие-то другие планы данной семьи. У нас работает, например, группа «Работа с насильниками», так называемая. Дело в том, что на Украине мало кто занимается этим процессом. Мы считаем, например, что не только с жертвами насилия надо работать, но и с людьми, которые это делают. Потому что некоторые, в основном это мужчины, некоторые мужчины, они даже не понимают о том, что по-другому нельзя строить отношения в семье. Потому что они так видели, так делают их соседи, так делают его родственники, так делал их папа. Вот. А некоторые мужчины говорят о том, что, посмотрите, телевизор, там везде побеждает сила. И когда мужчина приходит в дом, он провоцирует данную схему, которую он увидел там где-то в кино или так он То есть вы работаете с теми семьями дезатексованные выпадки насилия. Да, да, мы мы работаем вместе с милицией, с другими управлениями, те которые связаны с данной темой. Это наши партнеры, которые с которыми мы вместе стараемся это преодолеть. Конечно, хорошо бы было в городе иметь такой центр, где бы этим всем можно заниматься, но вы видите, какая экономическая ситуация. И мы стараемся делать так, как мы можем в данной экономической среде. То есть мы проводим тренинги с данными людьми, мы занимаемся жертвами насилия и стараемся каким-то образом предупредить. Проводится много тренингов с молодежью. Показывается, недавно закончилась 16 дней против насилия, такая большая акция, хотя это на протяжении всего года мы делаем то что чем больше мы говорим о предупреждении негативных явлений тем меньше их становится я всегда говорю что уже говорил о том что на что мы направляем мысль того становится больше и я думаю о том что надо говорить за здоровый способ жизни за правильное отношение а не упоминать это слово которое очень любят в современном обществе много говорить об этом. Наверное, поэтому оно очень так разрастается. А механизмы одни и те же. Это предупреждение и борьба с этим. Ну и жесткое законодательство должно быть. Я была, когда в Израиле, я видела, как четко это все делается. И убирается не жертва из дома, а убирается насильник. Ему не разрешают подходить на определенный километраж до дома. Там очень четко все. Если бы у нас так четко выполнялось законодательство, и были более жесткие самые. И в конце концов, он в Беларуси, например, всех людей, которые склонны к этому насилию, уже совершили это в семьях, у них есть доски почета. То есть в центре города вывешиваются их портреты, и все знают, что эти люди могут совершить такое. Это есть осуждение определенное, это влияет на то, что человек начинает. А если в родине есть кохание, а все же таки. Когда есть кохание, может быть присутник элемент насилия? Я думаю, что никогда. Если это истинная любовь, то люди э, вообще что такое семья? Это прежде работа. Работа и принятие друг друга и толерантные отношения. Никогда нельзя э, через агрессию получить результат. Никогда. Человек от агрессии, он разрушается. Он э, совершает это насилие, и он в то же время себя разрушает он прежде всего страдает, его здоровье, его психика, его энергетика, в конце концов, и разрушается мир в этом доме. Поэтому я думаю, что здесь надо больше говорить о том, как это влияет на взаимоотношения, и стараться все сделать для того, чтобы эти взаимоотношения были все-таки на здоровой территории, когда люди уважают, вдохновляют друг друга и идут к общей цели, чтобы семья была крепкая, чтобы дети были действительно прекрасны и не болели. Ведь в основном дети болели от того, что родители не всегда находят взаимопонимание. Чаще всего дети болеют. Потому что они это видят, и из, через болезнь они таким образом хотят помирить родителей, чтобы меньше было агрессии, меньше обзываний, меньше каких-то. Дети так чувствуют, они барометры. Они любят и папу, и маму. И поэтому раз ребенок заболел, и все раз над ним уже там, апельсины несут, уже все его целуют, уже они мир, они переживают, а вдруг что-то с ребенком серьезное. И когда это начинается очень много происходить, то... Ребенок починає просто маніпулювати цим, і постійно починає боліти, а це приводить хронічних заболіванням. Експерти кажуть про те, що дійсно домашнє насилля це проблема е, по всьому світі. І це та, та проблема, яка е, не має ні національності, е, яка в принципі поширена в усіх суспільствах. Але все ж таки, на ваш погляд, наскільки схильні до цієї проблеми саме українці до відвертої агресії? Вы знаете, Украина это часть мира. И она ничем она не отличается от других народностей. Да, действительно, во многие многие нации могут иметь какие-то темпераменты или еще что-то. Но по сути природное возникновение агрессии она в человеке. И независимо от того, украинец ты или не украинец. Это внутри человека. И э, именно европейский человек, стремящийся к европейским ценностям, он должен все-таки уметь уметь. Прежде всего бороться с этим явлением в себе и находить возможности все-таки переводить негатив в позитив, задавая себе вопрос, а зачем ты это делаешь? Для чего тебе это нужно? И прежде всего понимать, что он делает здесь и теперь. Осознанно подходить к тому моменту, который ты можешь разрушить, или тот момент, который может тебя дальше повести в этой любви, в благополучии, в здоровье твоих детей. Поэтому прежде чем начинать быть агрессивным, а этот процесс все равно мы можем контролировать, возможно, надо уйти в другую комнату, или пообщаться с психологом, или походить на тренинги, или, возможно, почитать какую-то книгу, которая тебе поможет. Но в конце концов есть наша служба 35-60-64 и 35-35-64. Вы можете получить консультации психолога, юриста, социальных работников бесплатно. И если есть такая потребность, пожалуйста, мы вас приглашаем на тренинги. А кого вы особо вот таким прикладом толерантности, людяности, вываженности? Я, я, считаю, что это мои родители. Вы знаете, им сейчас по 86 лет, слава богу, они живы. И я им очень благодарна, потому что у меня папа военный. И вот мама, она медицинский работник, они по этим аулам, по кишлакам. 27 лет отец прослужил в Средней Азии. Я вспоминаю, я заканчивала 9 классов в Ташкенте, и у меня было в классе 32 национальности. 32. Там были высланы чеченцы, вот родители греки. Почему-то было очень много греков. Я вот вспоминаю свое детство, и мы находили общий интерес. Мы никогда не ссорились. Мы дружили с друг с другом. Когда было это землетрясение в Ташкенте, я помню, у нас были такие палатки и огромные котлы с пловом. И мы кормили друг друга. Все ходили в гости и потом латали эти дома, которые разрушены. Я вспоминаю это в детстве. И у меня было счастливое детство. Потому что сейчас я встречаю людей с разных национальностей, по своей работе на семинарах международных. И я нахожу общие точки такие соприкосновения, и у меня есть общая история с ними. Потому что прежде всего надо беречь мир, в котором ты живешь, и всех людей, которые э, вместе с тобой. Агрессия, я считаю, что или массовая агрессия, она все-таки привнесена в основном политиками или э, специальное формирование телевизионных передач. Потому что один раз, я помню, болела и смотрела целый день передачи. Вы не представляете, все передачи были агрессивные. Это было много крови, насилия. Днем крутили сцены, которые не должны видеть дети. И оно все не контролирует. Она выплескивается в семью, а потом семья думает, ну почему же мы так агрессивно друг к другу настроены? Почему мы не спим? Почему у нас такие какие-то проблемы? Даже не понимая о том, что это влияние. влияние. И поэтому я очень благодарна каналу Вита, потому что вы жизнь, и всегда вы позитивны. Даже если вы делаете комментарии по отношению к какой-то ситуации, которая просто нормально для нашего города, вы всегда делаете позитивный какой-то вывод. Дякую за эту да. оценку. И все-таки, да. вот как этот негативный поток э, информации, как засоби массовой информации, как людина может трансформировать на позитив? Ну, вы знаете, когда мы смотрим телевизор, прежде всего, если тебе что-то не нравится, выключи его человек, он имеет выборы в этой жизни. Он может сделать одно, второе, третье. В зависимости такой он выбор сделает, такая будет дальнейшая его реальность. И поэтому, если тебе не нравится то, что происходит сейчас на телевизионных экранах, найди канал, который тебе понравится. Я вообще советую, как психолог, чтобы люди смотрели позитивные передачи, больше позитивных. Смотреть надо разное. Если человек участвует в политике, все он должен анализировать. Это мысли, это ему необходимо. Обязательно он должен в это там участок. но обязательно он должен переключаться на позитив и уходить именно от телевизионного экрана, не в агрессии, а уходить именно на позитивной ноте, потому что от его внутреннего состояния зависит состояние близких людей, особенно от женщин, потому что я вот уверена, что от женщины очень много жизни зависит, она Женщина может, энергетика. Да, она может э, поднять мужчину до небес или опустить, как говорят ниже плинтуса. Я иногда э, бомжей, с которыми мы работаем, спрашиваю, рассказывая. Скажите о своих женщинах, и обязательно там уже ему не повезло, начиная с детства. Там обязательно есть проблемы с матерью, и вот той устойчивости, которую дает женщина своему мужу, своим детям она отсутствует Люди, людей, которые ушли и с которыми мы вот занимаемся, именно помогая им в. Тех процессов, в которых мы можем помочь, хотя они тоже имеют выборы. Иногда мы им очень помогаем. Они выбирают свой путь, берут свою клетчатую сумку и уходят дальше. Но это их выбор. І ми вважаємо за їх вибір. Ну а жінщини завісить Івановна, і все ж мені здається, що вінничани менше налаштовані на агресію. Можливо, тому що вони живуть у місті доброзичливих та усміхнених людей у смайл сіті. От як Ви вважаєте, Можливо, оці перетворення у Вінниці налаштовують людей на позитив? Ви так? Ви так не гадаєте? Я що наш город волшебний. Только никому. Вот. Я хочу сказать: не всех селят в этом городе. Понимаете, здесь люди просто получили огромное право жить в этом городе, творить то, что здесь мы видим, реализовывать себя. Я считаю, нам очень повезло: я недавно была на Академии лидерства Рада Европа, и там были сельские головы. И нужно было представить свод-анализ, который как бы стал основой стратегии развития Винницы 22. 20. Ну каждый рассказывал о своем селе, там, где он находится, и вот я рассказываю о свод-анализе, показываю эту презентацию, чудесную, которую делает наш Владимир Борисович. Вы знаете, все так влюбились и в эту презентацию, и в эти рассказы. И, в общем, половина э, сельских ульев сказали, что у них будут села усмехненных людей. Так что, вы знаете, у нас теперь будут села побратимы Светлана Ивановна, э, я в Бишне и переконана, что на толерантность понукает творчество. Я знаю так, что вы творчая людина, и вот баром побачите вашу новую книжка. Нет, Расскажу, она, уже, это... она уже увидела, как, ага, как, как говорится, да, я вам ее принесла, я хочу ее вам подарить. Значит, книга называется время выбрало нас. Считается, что есть три вещи, которые мы не можем изменить. Это земля, на которой мы рождаемся, каждый рождается в своей точке отсчета; это родители, у которых мы рождаемся, хотя это спорный вопрос, говорят, что там мы выбираем родителей, женщин мы выбираем 8 лет, мужчин 2 года, потом рождаемся, но это, как говорится, недоказанные вещи. И время, в которое нас всех вот поселили для того, чтобы мы внутренне росли, толерантно относились друг к другу. И вот стихотворение, которое здесь вынесено на первую страницу, оно именно об этом. Вообще, книга о Венечанах. Это 15 лет моего, моей творчества, творчества моего. Это мои статьи, это эссе, посвященное временам года. Это психологические рассуждения, когда мне писали письма наши жители города и говорили о своих страхах о своих сомнениях. Я старалась им помочь. Это такие вот описательные вещи. Я думаю, что Венечане найду здесь очень много позитивного, и книжку можно читать на любой странице, обязательно найдется та информация, которая необходима. Но я бы хотела прочитать все-таки это стихотворение, я считаю, оно ведущее, и оно то, что сейчас понятно, и то, что происходит с нами. «Время выбрало нас на планете Земля, родились для того, чтобы проснуться от сна и уверенно следовать миссии той, что для каждого станет счастливой судьбой. Мы для радости здесь открываем себя, но познание приходит лишь ближних любя. Не толкаться в обидах, пройти через страх. От любви до любви новый путь наш в мирах. Отворим окна настежь. Здравствуй, мир наш родной, как прекрасная земля. Общий дом наш с тобой – Чудові слова. На этой оптимистичные ноте мы будем завершивать наш сегодняшний эфир. Буквально несколько слов побажання отчаянно. Єднайтеся люди в добрі милосерді, душею покращимо наше життя, труді та любові, розквітні, країна. Ми всесвіт участка, єдина сім'я. Україна це слово рай. Ми живемо в раю. Давайте це і обов'язково буде большое, у нас прекрасно. Большое, що ви є. Дякую вам, Світлана Івановна, за цю чудову розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма на часі. До нових зустрічей. так быстро пролетит.